Приветствую всех! Заправлять вышивку бисером в раму не так уже и сложно. Я покажу, как это делаю я. Заранее прошу прощения за качество съемки. Работа довольно объемная, 88 на 49 сантиметров. Надеюсь, будет все понятно. Итак, приступаем. Нам понадобится Готовая рама с подрамником и стеклом, двусторонний скотч, много булавок, ножницы, скобы, степлер. Без него не обойтись. Кстати, о скобах учитывайте их высоту. У меня размер 11,3 на 4 мм, дабы не пробить вышивку вместе с подрамником. Первым делом закрепляем углы булавками. Я их втыкаю в срез подрамника. Полностью на всю длину не стоит. Главное, чтобы зафиксировалась ткань и не выпадали. Работу выравниваем. У меня атлас тянется. Учитывайте, тянется ли у вас основной материал. Необходимо пройти по всему периметру, подтягивая и выравнивая работу. От края подрамника я оставляю ткани основы 3-4 мм. Она перекроется рамой. Булавок не жалейте. Главное распределить вышивку равномерно и без перекосов. Именно на этом этапе лучше сразу исправить все ошибки. Переворачиваем нашу работу и теперь необходим двусторонний скотч. Наклеиваем его, отступив от края подрамника, но это индивидуально. Зависит от ширины загибаемого полотна. Скотч является фиксатором ткани. Спешить с его наклеиванием не стоит. Лучше перестраховаться. Аккуратно приклеиваем ткань, расправляя и избегая заломов. Также выкладываем обязательно углы. Помещаем нашу вышивку в раму и проверяем, все ли в порядке, нет ли пробелов. В случае необходимости работу можно всегда откорректировать. Вынимаем нашу работу и достаем степлер. Достаем нашу работу и кладем на стол лицевой частью вниз, заранее положив ненужную плотную ткань. Несколько сложений для защиты стола и собственно вышивки тоже, так как на степлер при работе мы будем давить. Фиксируем степлером полотно, не спешим, особое внимание уделяем углам. Вот такой результат у меня получился. Теперь дело за малым. Собираем нашу картину, накрываем задней частью рамы, загибаем фиксаторы. Это удобно делать отверткой или ненужным тупым ножом. Берегите пальцы. Радуемся нашему результату. Вот что у нас получилось. Я же буду рада, если мой мастер-класс был для вас полезным. Оцените работу, не забыв подписаться. Возможно, есть вопросы, я отвечу на них с радостью. Всем хорошего настроения!